Друзья, привет! Мы завтра собираемся на сплав. И нужно приготовить розжиг для костра. Передают очень дождливую погоду. Розжиг я делаю всегда одинаково по рецепту из ТикТока, подсмотренный в интернетах. Нужна нам бутылочка светлого. Шутка. Нужна просто пустая бутылочка. Беру я вот такой бензин Калоша. Но в принципе подойдет вообще любой бензин, если у вас есть обычный бензин в канистре, то все окей. Ну и самое дурацкое собачье мыло, хозяйственное мыло. Его мы перетираем на терке. Мыло помещаем в пустую емкость и заливаем бензином. Все это растворяется, превращается в такую кашицу, какую-то странную массу, на какашки похожую. И вот эта вот странная масса очень-очень долго горит и разжигает даже сырые деревья. Я вообще всем рекомендую, проверено уже не одним сплавом, то есть мы походили с этим достаточно долго и работает на 300%. Сейчас я покажу, как я буду готовить. В общем, вот что у меня получилось. Здесь лежит один целый кусок мыла, и еще треть у меня была кусочка. Вот такая вот штуковина получилась. И сейчас это нужно просто залить бензином, и более ничего. Пол-литра ушло. Вот так. Вот такая вот штуковина. Мыло растворится. Все сейчас превратится в единую кашу. Можно все это дело еще помешать. Если мешаем, вот уже видно, что мыло начинает потихонечку растворяться. Если получилось не совсем, там можно добавить еще мыло, напихать туда. Я, наверное, так и сделаю, доверху, чтобы было. Да и все. Собственно, вот. А на завтра это будет уже готовый розжиг. Тот самый розжиг. Попить чайку на рыбалку. Всем пока, подписывайтесь, ставьте лайки.